какого материала сделана шапка, если она черная, вся в мелкую завитушку? Понятно? Все. Ну что ж, мы вернулись после рекламы. Наши участники пытаются ответить на вопрос, который я сейчас повторю и для вас, телезрители, и для вас, участники. Из какого материала сделана шапка, если она черная и вся в маленькую завитушку? И в лампе! Это будет легендарно. Итак, из какого материала? Пушкин.